Я спала, молодые люди. Потом я чую взрыв. Я скоренько встала. Мне показалось, что там огонь горел. Тут магазин горел. А тут соседка вышла. Галя, говорит, ты там жива-жива? А документы где? Еле открыли. Там уже заклинило все. Так я у нее там сидела, а мы целую ночь не спали. У меня 4 тысячи, это пенсия. За квартиру говорят и 6, и 7. Как жить, я... Мы ну, еще, еще, в шоке, ничего не пойму. Еще начинать, еще грабить. Моей сестры. А она сейчас где? Там в следующем доме вытягивали людей из-под завалов. Где-то в 12 часу два прилета. Первый прылет магазин, автомагазин. И он загорелся сразу. А второй прилет потом сюда между домами. Приехал сюда, отец позвонил ночью, сказал, что был пролет, прилет и поврежден дом, горит дом. И я приехал, ну, вижу всю картину. страшная картина, конечно. Стены потрескались, окна вышли, крыша вся ушла, попадали потолки. Очень много разрушений, и разрушения довольно-таки сильные.